А под ними свечи Хуана Матчи Latte Switch V2. Есть также другие версии, но у меня именно это. Смазанные они с завода, из-за чего звук на них очень приятный. Сила перед нажатием вроде как 45 грамм, потому что официальной информации ни на сайте Imchols, нигде вообще ее попросту нет. Естественно, на клавиатуре есть hot swap, южный диод и смазанные стабилизаторы. Лично я эффекта песка не заметил, как было на моей прошлой клавиатуре. Но многие люди из отзывов пишут, что эффект песка есть. Может, у меня просто попалась такая модель, хуй его, как говорится, знает. Только буковка G меня немного напрягает, так как она нажимается вообще по-другому, в отличие от остальных клавиш. Самое главное, что ощущение от печати просто замечательное.